Вот мы начали обдирать уже пол. Как видите, снизу доски очень скрипучие. В тех местах, где гвозди забивались влаги, будем загонять шурупы шуруповертом, прижимая их к лагам, вот эти доски, которые вот на поверхности. Потому что пол слишком скрипучий, поэтому нам придется слишком много вгонять шурупов. Затем уже сверху будем ложить OSB и тоже прикручивать его на шуруповерты. Тем самым мы устраним скрип. Вот сделал я уже вот в другой комнате. Вот. Void. Там поборолся со скрипом. Теперь борюсь в другой комнате.